Ребят, я в Фоз-де-Гуасу на водопадах. Позади меня один из каскадов. И существует много споров о том, с какой стороны водопады красившие, с бразильской или с аргентинской. Конечно, одни говорят, что у них, другие, что у них, соответственно. Но я буду смотреть с бразильской стороны, и вы можете их тоже увидеть на этом канале в большом ролике. Масштаб поражает, конечно, и это еще не основной каскад, впереди еще лучше.